Конференцию. на пресс-конференции присутствует главный тренер наших гостей Виталий Владимирович Кварцян. Виталий Владимирович, несколько слов, объявили, пожалуйста. Проиграли хорошей команде Перули, которая выложилась по максимуму, проявила большое самолюбие, характер, кубковый характер. Мы не доработали в начале игры, наделали ошибок. Что команда использовала, потом уже стать... стала играть намного сложнее, потому что гол давил на футболистов. И так не могли прийти в себя до хорошего розыгрыша на завершающий удар. Когда были моменты, чтобы бить поворотом, мы делали лишние передачи. Плохо подбирали мячи у Петрова после его иногда выигранных ситуаций. Но футболистов думали малой кровью, так не бывает. Мы предупреждали, что Ахтырка команда боевая. Всегда здесь футболисты хорошие были и есть. Плюс болельщики поддерживали настоящий кубковый матч, который держал в напряжении болельщиков и уже ничего нельзя сделать. Проиграли, будем готовиться на Олимпик, залечить бы нам травмы. Желаю Ахтырке победить следующего соперника. Не, не придумувати нічого, вони по три-по чотири не накручували, були деякі епізоди е, їхніх їх індивідуальних дій. Я знав, що ці гравці непогані, агресивні, е, швидкісні і обстріляють гру в Ну, Не завжди наші справлялися, і трудно, коли словами говориш, що воно, футболісти відприймуть нормально і так же зроблять, воспрепятствують. не проявил максимальных усилий, как проявляли они. Потому и вознаградили они забитыми гола. Второй гол, когда 41 номер пасечник прошел, не знаю их имя, очень, того и того, как, но знаю, что 41 и этот, два брата. И очень хорошо они играли, и надо было быть ближе, не дать ударить. Он видит, что не мешает, и ударил, обыграл на замахах трех игроков, вернее, Скорее всего, не обыграл, а обошел на замахах. Они что, оставались перед ними, если бы обыграл, они были сзади. А так просто наблюдали, не играли плотно, дали ударить. Надо это говорилось, но ну, трудно. Хорошо сыграл нападающий. Почувствовал, что мы слегкомысливо относимся. А это Миха наделал две ошибки. Грапевши, він кожен матче привозить нам, як проіграв, да. сюди, гол-два за ним, як Пожалуйста. Знаєте, дуже не люблю чутки, тому дозволю з перших інформацію дізнатися. Хомченко залишав вашу команду, сьогодні він повернувся вийшов у ставку складі. Де він був в цей час, тому що різні чутки є. І як би сьогодні, сьогодні можете його Значить, Хомченко тренувався індивідуально. Потому что он не выполнял игровые задания, нарушал игровую дисциплину. Видите, не обладает бойцовскими качествами, скоростью и так дальше. Но за него попросила команда, мы как бы прислушались, почему не послушать. Но я им сейчас сказал, ну что, имейте Комченко, который не борется, не подкаты, не отборы, опаздывает. И он в первом тайме и разрушил конструк конструктивность игры и не дал возможность э, больше обострить и играть быстрее. Он буквально 7-8 мячей потерял без обидных ситуаций, боялся получить травму. Я жалею, что я его вернул. Больше футболисты меня на такую провокацию не возьмут. И у него там травма какая-то, мы его отправим домой, хай лечится, не знаю, или я все-таки нельзя, нельзя прощать. Я принял, решение, я уже 10 раз его возвращал. Человек не меняется, он никогда не будет сильным футболистом. А существовать в команде мне не хотелось бы, потому что лучше Деда. Ему 17 лет, он более агрессивный, более быстрый, и он сыграл намного интереснее, чем Хомченко. Поэтому хоть Луцкий, это как бы больше всего нас волновало, потому что почти 80% Волынска-Луцких ребят не играет, а он как бы Луцкий, и хотелось как бы более патриотичнейшую ли команду. Ну, не, не, ну, ну, если оно есть такое, оно такое и будет. Но не строим иллюзий. Ему лучше с саперной лопаткой поработать, автомат почистить, картошку, и там, а как бы, одеть и бронежилет боевой, не тренировочный, и защищать Родину, я думаю, больше пользы будет. Там его научили. Он же игнорирует и, серьезные вещи. Нету. И ничего мы от него не ждем, и ничего он не принесет. Ни людям добра, ни себе славы. Пожалуйста. Виталий Владимирович, вы сказали, что с кого-то может получиться футболист, а с кого-то нет. А могут ли подойти братья Пасечи для, так сказать, УПЛ или им еще рам? Ну, я э, думаю, этот 41-й номер интересный, но ну, ему 23 года, насколько, а э, следующий брат, вернее, второй брат 25 или 26, да? Нет, они близнецы. Близнецы? Одинаковые. Одинаковые. Ну, хороший тот и тот. Почему нет? Почему нет? Они очень интересные футболисты, главное, что они быстрые, решительные, наглые, хорошие футболисты. Есть у них все, их поставы не испортят ничего. Ожидали, что Мемишев забьет гол, он забил на спинальке, не было дальних ударов. Это установка была такая на игру? Нет. Ну, плохо работаем мы в завершении, я говорил, это наша проблема. Нет по-мужски серьезных футболистов, которые могли производить дальние удары поворотом, мы об этом говорим, дальние или на поступах штрафной. Хотим завести, разыграть, подать. Но подачи идут некачественные, прострелы очень мало. И те передачи, которые должен ожидать Петров на завершение, потому что он зависим от этого, не, не существует, нету своевременной, правильной, направленной передачи. То, что когда-то Волынь делала, имея высоких игроков, как Пещур, Майкон, Сачко. И были крайние игроки, линейные, которые могли делать передачи на завершение. Сейчас этого нет, потому объединение, суета, а завершающего удара нет. Как сдалека, как с прострелов, так и с подач. И поэтому мы так мало бьем поворотом. Мемешу и Герасимику была дана задача бить поворотом. Те, что вышли на ворота, шаповали. И Никитюк тоже, но Шаповал пробил с 25, не из-за в руки, а Никита отдал слева вправо, с центра влево. Зачем этот пас за Дерецком, если 23 метра ворота надо бить? И Петров на 16 метров кому-то кидал. Без левой ноги, 2-1. Ну так, и плохо дом, еще некоторые игроки плохо соображают для того, чтобы удар надо готовить, надо память напрягать, вот сейчас мяч буду бить будешь бить, это говорится но не принимать мяч, а потом начинает думать И потому еще медленно играем я думаю со временем мы эти качествами подправим у некоторых игроков надо хотя бы пару лет еще еще такой вопрос за несколько минут до конца игры счет изменился пенальти Противник деморализованный, а не увидели у лидера, который сможет повести волын вперед. Вроде бы уже шаткий такой счет, и как чуть-чуть бы добавить, а вот нету такого. Ну нету пока. Пока играем, кто есть, и пытаемся сделать с них лидеров. Они пока не хотят быть лидерами, робкие, э, ну... Вы видели, что нам не нужен кубок? Мы же били всю игру, старались, и не получилось. И имели много моментов, и имели много преимущественных ситуаций, но они не были качественно завершены и плохо подбирали мечи, потому не могли забить. Опять же мы говорим, что Ахтырка тоже команда хорошая. Они играли быстро на контратаках, они самоотверженно оборонялись, страховали друг друга. Ну, можно сказать, отдали все силы для того, чтобы игру, наверное, перенесли. Были свежее некоторых моментов. По-мужски команда, конечно, постарше. Эквивалент силовых единоборств, атлетические качества, они превосходят. Поэтому это все в сопротивляемости и дало преимущество. Ахтырки над нами. Что ребята еще формируются, а здесь уже почти все личности сформированы, как можно сказать, функциональность футболиста. А у нас еще идет развитие, потому многих качеств не хватило, чтобы дожать Ахтырку. А у нас поопытней, так что тут не так легко было. Еще же дед -то чемпионат, только сыгран первый тур второго круга, скажем. Еще стыковые матчи будут, плей-офф после определения шестерки и второй группы, которые будут бороться, будут учитываться очки. Я, я это узнал за три часа до игры, или за два даже, до выезда на стадион сюда. Команда знала это или нет, я не знаю, я им это не говорил наверняка такие слухи быстро расходятся. Как они это восприняли, пропустили через себя, я не знаю, потому что разговора не было. И нам еще предстоит серьезная борьба, игры, и я не думаю, что на это надо обращать внимание, нам надо развиваться, чтобы потом меньше заниматься селекционной работой, когда поступит нам разрешение на трансферы. И играть тем, что есть, делать совершенствование, а не искать опять игроков, обновляться. Пускай эти сыруются, молодые. И те, что у нас на подходе есть, ребята хорошие, которых нельзя заявить, но мы их держим. Человек 5-6 таких есть, футболистов у нас 99 -го года, которых уже можно ставить. Мы на это рассчитываем. Развиваться тем, что есть возможностями клуба. А и на и не в Кого? Ну, видите, иностранцев тоже сейчас бюджет каждый считает деньги. Царя, видите, одного взяла, второго бразильца, там они усиляют некоторые точки для ярокубков. У нас пока мне много, нам, тренерам, сегодня интересно с ними работать. Но много, я все равно стал как бы спокойнее, потому что вижу, многие воспринимают наше желание им доверять. И хотят развиваться. Ну, есть много ошибок, но мне нравится их искренность. Сегодня выпал один Хомченко, а остальные все играли серьезно, допускали ошибки. Но это не первоочередно. Сам фактор искренности, подход к игре, тренировка даст потом возрождение хорошей команды. И нам надо в каждой игре делать процесс развития. Вот это меня больше всего интересует. Доигрывать или как мы не, не хотим И иностранцы не стоит вопрос Мне интересно с украинскими сейчас работать И молодыми, они в Украине есть И это, мы это чувствуем и видим Виталий Владимирович, а не ожидали вы, что Нитяник закроется с первых минут и будет ждать там финального свистка? Все-таки команда премьер-лиги, команда первой лиги Разница должна быть в классе Я опасения у вашего оппонента я знаю, что тактика э, Ахтырки в основном настроена на команда хорошо обороняется в первую очередь, дисциплинирована и хорошо играет на контратаках, имея быстрых игроков, именно пасечники, еще есть игроки, защитники иногда подключаются, голы забивают. Вот С черновцами я смотрел по онлайн до игру, когда 3-0 выиграли, там, конечно, ни комментатора, ничего не было, но так приблизительно. Там, конечно, игра была намного медленнее, чем сегодня. Сегодня Ахтырка по-другому старалась, потому что мы навязали агрессивные движения, но не подтвердили качество, то, что мы говорили с вами. А открывались коридоры, Ахтырка играла намного быстрее. Черновцы играли от обороны, и они вязли. А сегодня у них было больше пространства, поэтому на контратаках они выглядели агрессивнее, быстрее и быстрее. Была у них свобода. Потому, э, они сыграли так, как они хотели, у них это получилось. Мы же рисковали, шли вперед, и хоть играли на выезде. Но, но мы не воспринимаем это от, от обороны и на контратаках. Пока мы хотим все равно играть более с желанием строить игру на атаку. Быстрее доставлять мяч в чужую штрафную и там подбирать. на судейство Абдулла и это его первый матч после ну, своей эпической ошибки. И как вы думаете, тяжело ли арбитру вот уже идет с грузом такой ответственности судей? И, соответственно, тренеры ему бросают какие-нибудь претензии, ему тяжело удержаться вот так, чтобы не ошибаться. Но Абдулу я вообще считаю хорошим украинским судьей. Он непонятно, что сегодня дал две желтых. Он судья, который как бы в последнем, в крайнем случае, дает желтый. Он подходит к футболу со своим нестандартным видением. Он разбирается в футболе, но мне только раздражает некоторые его свистки. Видно, он неплохой человек, я с ним знаю как судьей. Что поддается на падение и тут же свистит. И, и, и это не только он, это все украинские судьи, наверное, страхуются, прежде всего, инспекторы, делегаты. И вот они бы меньше на эти провокационные падения и с нашей стороны, и со стороны Ахтырки. Но надо больше давать играть все равно. Хотя игра была не грубая, но в некоторой степени она была в переходе с жесткости на грубость. Она не нашла, так сказать, агрессии большой, но были такие жесткие стыки, которые он пресекал. Из-за этого боялся, наверное, что оно в кубке бывают стычки, там, нарушения и так далее. Когда, когда болельщики идут на футбол, часто так бывает, что они идут, смотря за игрой какого-то игрока. А я слушал сегодня разговоры перед футболом, и шли на волынь. Вас, что, им <laughs> прическа моя нравится? <laughs> я сегодня старался мало выбегать или там подсказывать. Я говорю тренерам, давайте вы, а то по будем, по после Днепра я много принимал таблеток после игры, набегался. Там я говорю, вы тренера спрятались? Выбегайте, подсказывайте, говорите, а они никак не, не привыкли. Я сейчас им дам поручениях они выбегают и, и руководят игру. Я буду подсказывать, а они Пускай работают. Потому что, ну, как бы, сильно э, реагируют болельщики на мои эмоции. А иногда она переходит через край. Так что я думаю все больше и больше о том, как меньше э, выбегать и меньше, э, чтобы болельщики меня видели, скажем так. А я уважаю это Конечно нет, но посмотрите, если мы, э, у нас имеем сегодня в статистике около 42 миллиона населения, было 45, возможно 40 Украины, по разным причинам э, население стало меньше, мы не будем перечислять, есть много пунктов, почему стало меньше. И такая страна имеет 12 команд, 42 миллиона. А такая Исландия, которой мы боялись и сыграли дома в ничу наша сборная, как бы считаем, что мы не так уж и плохо сыграли. Но там тоже 12 команд, а 312 тысяч населения. Скажем, 12 в Исландии команд, 12 в Украине команд, ну в Англии 20 команд, в Польше 16 команд, даже в Польше, ну в Польше тоже там 36 миллионов, по-моему, ну так Украина, извините есть же много хороших команд первой лиги. Ахтырка была выше ли. Здесь что? Да, надо где-то поле тут еще какое-то. Да, юноши есть, школа работает. Я не знаю, но по крайней мере, допустим, хороший клуб для сегодняшнего дня, для премьер лиги. Да, есть беспокойство хозяйства. Есть у 19 дубль, надо играть, надо это обеспечить. Но есть же тут дубль у вас играл рядом, где играла когда-то это команда Краснополия, правильно? Сколько? Тут? километров 50 где-то, да? Ну, тут уже организаторские возможности, скажем. Оболонь, почему команда хорошая? Елиус сколько лет первый Украина кто? И там серьезный подход, во-первых. Эти же Черкасы, этот же Чернигов. Какие города футбольные и мощные, и хотят прогрессировать. Сейчас ровно возьмите. Сейчас так же само, э, ну там Чернигов там на третьем идет. Почему 16 команд не сделано? Ну, это минимум, это просто смешно. В Англии наигрываются, люди идут, идут, и чемпионат лиги, чемпионат э, э, Кубок Лиги, Кубок Англии, э, Чемпионат Англии, э, Еврокубки, и Тоттенхэм, и Ливерпуль, и Челси, и Манчестер, и э, значит, Арсенал все в кубках играет, и там играет, и там играет, играет. А у нас кубка лиги нету, только кубок. Вот мы вылетели все, у нас уже мы уже весной играть не будем, мы уже осенью играть не будем. И у нас от количества матчей рождается появление команд в команде футболистов. им нужно играть, развиваться. Самая лучшая тренировка это игра, где сконцентрированы все качества развивающие и дающие футболисту себя проявить. За что мы целый год получаем зарплату, и тренеры, и футболисты. Значит, надо насыщать конкретной работой, показывать нам, тренерам, что мы делаем, футболисты на поле. А так мы что, мы одну игру в неделю, сборная играет, сейчас перерыв будет две недели, тоже не играем. Три перерыва, полтора месяца мы не играем, сейчас не играем, январь, февраль не играем. Здесь полтора месяца, потому что три перерыва по две недели. Плюс одна игра в неделю. Так вот, средства выделяются, бюджет тратится. А интенсивность рабочая, как бы, которая дает продукцию для сборной, они срождаются в текучих, напряженных играх чемпионата. Игра, игра, игра. Ездят там Шевченко, задание дал, Маркевич, там Красников смотрят. А так что же игра? Он только проявил, потом опять. И кто выдержит, тогда рождается потенциальный игрок, который адаптирован к большому количеству игр и проявляет свой талант. Им же талант некогда проявить. Что в федерации там думают, я не знаю. Почему такое решение? Нельзя проходить на то, что будет плей-офф, и он что-то разъяснит. Просто у нас один чемпионат складывается для «Шахтера» и «Динамо Киев». Им так надо, им так подходит, и вот они так делают. На остальные не берется в учет в учет. Она нам в Черневом, Черкассе, Луцк, Ровно, Житомир, даже там возьмем там Хмельницкий, Винница. Какие футбольные города, их нету. Ровно сейчас молодцы делают команду, хотят премьер Да надо пойти навстречу. Почему такое ограничение? Футболистам, чтобы иметь игроков в сборной, надо себя проявлять. А где не проявляют, если игр нет. Кубок мы сыграли. Да, сейчас будет чуть-чуть больше их потому что из 16, 6 по 12 будет, 7 по 12 будут игры, но они же ничего играть не будут. Из 1 по 6. Посмотрим, как придет вот этот плей-офф за чемпионство, Динамо, там Шахтер будет между собой там играть. Посмотрим. Мое мнение такое. Спасибо. Спасибо. Ну вы вообще молодцы, ну, да, вас не так много собрали.